Привет, меня зовут Артем, я автор этого канала, на котором ты смотришь сейчас это видео. Спасибо, что пришел. Я буду очень краток для того, чтобы показать тебе наш продукт, сервис, то есть то, что мы сделали, то, что мы здесь используем в России для торговли криптовалютой. Ты смотришь это видео, скорее всего, с автоматическим переводом, поэтому, сори, мы постараемся сделать субтитры на корейском для того, чтобы тебе было удобнее смотреть. Еще раз рад знакомству и приступаем. Представь себе ситуацию. Ты открываешь график любого инструмента на рынке криптовалют и видишь крупные лимитные заявки, которые стоят прямо на графике. То есть ты их видишь, можешь посмотреть их размер в долларах, в лотах, расстояние до них. Такой параметр, как время разъедания и время их жизни. Как видишь, обычный график никак не может показать нам эту ликвидность, то есть ту реальную ликвидность, которая стоит. А даже если ты сможешь определить, что там что-то есть, трейдинг не даст тебе возможность посмотреть, что там стоит, какой объем, какая плотность, насколько она большая. И более того, появлялась ли она где-то ранее. И в следующий раз при подходе к этой крупной лимитной заявке, как в данном случае вот здесь, ты не сможешь на это среагировать и взять отскок, коррекцию, то есть шорт. А мы можем. Соответственно, сразу появляется несколько торговых решений. То есть, как мы можем отторговать такие плотности, то есть крупные лимитные заявки. Ну, мы их здесь называем плотности. То есть, это отскок от этой крупной лимитной заявки или ее разъедание, то есть в пробой. Я не знаю, какие терминалы вы используете у себя, но мы здесь используем специальные скальперские терминалы, мы их называем приводы. Можешь посмотреть предыдущие несколько видео на моем канале. Там я тоже добавил английскую озвучку, но пока что без корейских субтитров. Мы называем это тепловая карта. То есть тогда, когда мы можем посмотреть на графики плотности, которые когда-либо появлялись и как цена на них реагировала. Но более того, мы можем создать агрегированную тепловую карту и включить в нее разные биржи, а также их спотовые фьючерсные секции. Ну, например, есть такой фьючерс на Binance, как Power, то есть спота на Binance нету, спот торгуется где-то в другом месте. И мы можем открыть этот график, то есть этой монеты. И у нас начинает подгружаться тепловая карта. Тепловая карта у нас подгрузилась. Обрати внимание, стоят несколько крупных лимитных заявок. На Binance Futures, да, то есть вот здесь. В целом это немного, но для демонстрации видно, что эта плотность стоит на Binance Future. Здесь же рядышком стоит плотность на битгейт споте 150 тысяч. И мы можем посмотреть, как цена реагировала на эти плотности ранее. То есть мы можем увидеть, что по битгейт споту выставлялся участник по 200 тысяч 5 заявок. Для того, чтобы более точно посмотреть график на битгейте, мы можем нажать сюда вот и ввести наш тикер. Сразу перейти на спотовую секцию битгета. Открываем ордер HeadMap. И посмотри, как цена реагировала на эти крупные лимитные заявки непосредственно на Битгете. То есть мы просто упирались в них. А здесь он их просто снял. Да, он их снял. Но в целом можно было бы брать несколько отскоков, ставить стоп за эту крупную лимитную заявку и, в принципе, попробовать пособирать вот такие вот моменты. Мы с ребятами, с командой, это все дело торгуем каждый день. А, опять же, есть видео на канале. Ты можешь взглянуть и посмотреть, как это все дело отторговывается, отрабатывается и так далее. И вот еще смотри, что. Когда мы знаем, что BitGate упирается в эту крупную лимитную заявку, Binance, в свою очередь, имеет как бы небольшие прострелы выше той цены, по которым стоят эти крупные лимитные заявки. То есть ты просто выставляешь свою заявку на продажу, то есть в шорт по Binance фьючерсу чуть выше, и в результате прострела тебя забирает, и ты забираешь хороший профит. Да, сюда накручивай плечи, допустим, пятые, вот тебе уже 10 процентов к твоему депозиту можно забирать, и таких вот ситуаций их достаточно много. То есть на текущий момент, вот то, что я сейчас отметил, зачем слежу, эта монета вот GPS, например, посмотри стоит плотность 600 тысяч. Мы от нее отскочили, и вот он давал коррекцию 3%. Вот здесь, например, тоже стояла плотность на Binance поте и тоже давала коррекцию. То есть мы скальперы, мы забираем вот эти небольшие движения, потом в разъедание переворачиваемся и берем вот этот импульс, используя специальные терминалы, скальперские приводы. Опять же, я не знаю, как у вас это все работает. Ну и вот посмотри все монеты, за которыми мы в принципе следим. Это монеты GPS, монета OG, например, давай покажу. Посмотри, сколько крупных лимитных заявок, на которых есть определенная реакция. Здесь важно сделать некоторое уточнение, что все это работает только при правильной настройке под конкретную задачу. То есть, если твоя задача торговать крупные лимитные заявки, то, соответственно, их нужно настроить. И наш терминал, он имеет возможность гибкой настройки под любую торговую стратегию. Да? Или вот, например, посмотри, это монета Hype. То есть мы видим, что здесь стояли также крупные лимитные заявки, от которых были отскоки. Вот от этой был отскок, потому что в ней было 739 тысяч. А в этой не было да, достаточного объема. Да, первичный отскок был, но... Как бы никакой реакции особо на плотность не было. То есть таких инструментов много, их просто нужно грамотно найти. Главную мысль, которую я хочу до тебя донести, что появление крупных лимитных заявок чисто на одном Binance это очень хорошо и замечательно. Но также эти крупные лимитные заявки появляются и на других биржах. На BitGate, ByBit, Mexi, Gate. И представь себе, что ты решил торговать, допустим пробой уровня или его отскок. Ты открываешь тепловую карту инструмента и видишь то, что за твоей торговой идеей есть какое-то сопротивление. То есть цена дальше не пойдет, пока эта плотность не будет разъедена. И эта плотность может стоять на совершенно неожиданной бирже, на которой ты даже не предполагаешь. То есть вот эта вот агрегированная карта позволяет тебе смотреть на весь рынок на одном графике. Ты только посмотри на эту красоту. Какая батарея из крупных лимитных заявок здесь была сосредоточена. И понятное дело, что каждый раз можно было брать какую-то коррекцию. Но в какой-то момент он эти заявки просто снимает, и цена улетает наверх, пока не упирается в новую серию заявок. Или вот монета Night, например. Если ты будешь смотреть фьючерс на Binance, то ты здесь ничего не увидишь. Но если ты посмотришь тепловую агрегированную карту, то ты начнешь замечать вот такие вот вещи, что на бирже OKX стояла плотность 747 тысяч, от которого цена просто отскакивала по 10% два раза, а затем было разъедание и пробой. Да? То есть это график Binance. Мы видим, что Binance чуть ниже простреливал, но ниже не шел, просто потому что на бирже OKX на споте стояла крупная лимитная заявка. И этот сетап повторялся несколько раз по этой монете. Поверь мне, таких инструментов очень много за последний месяц. Их с несколько десятков, которые можно было вот так отрабатывать. Ты ради интереса можешь зарегистрироваться в сервисе, скинуть мне свой логин, и я открою абсолютно бесплатно для тебя доступ туда. Ты можешь сам поискать похожие ситуации. Теперь я хочу показать тебе, что мы можем сделать еще. Для этого у нас есть так называемый Order Book Screener. Да? То есть это скринер именно крупных лимитных заявок, по тем биржам, которые тебе нужны. Ты выбираешь биржи Binance Spot plus Futures это секция на Binance, где есть и споты и фьючерс. Это секция, где есть только фьючерсы, но споты находятся где-то на других биржах Tier 3, а также другие спотовые биржи, которые ты можешь выбрать. Ты можешь исключить какие-либо биржи для того, чтобы отсеять какие-то не самостоятельные инструменты или те инструменты, которые торгуются только лишь на одной бирже. Как только ты их отсеял, дальше тебе нужно ввести систему фильтров для того, чтобы убрать низколиквидные инструменты и инструменты с маленьким объемом. Для этого нужно перейти вот в эту шестеренку. И здесь в фильтрах нужно задать примерно такие параметры, да, то есть это от 1 миллиона в сутки, ну и до бесконечности по сути. Дальше разные биржи, мы создаем разные параметры для своих крупных лимитных заявок. Но давай пробежимся быстренько по параметрам. Все ордера, это понятное дело, что ордера на покупку и на продажу. Минимальная плотность, которую мы рассматриваем, это 400 тысяч. Расстояние до нее 5%, если будет больше, то в этом нет никакого смысла, потому что слишком далеко, Время жизни плотности 5 минут, и тем самым мы отсеиваем спуферы и маркетмейкеры, которые постоянно мелькают в рынке, то есть ищем только те плотности, которые действительно валидны. Ну и время разведания в минутах, это мы программно оцениваем размер плотности, то есть, насколько она большая. Таким образом, мы вносим параметры для всех бирж, для ликвидных и неликвидных в том числе. Дальше, если у нас появилась какая-то крупная лимитная заявка, мы можем посмотреть ее размер, расстояние до нее посмотреть, на какой цене стоит и время ее разъедания. Вот этот столбик short, то есть на продажу, вот этот столбик на покупку. Если мы наведем вот сюда, то мы увидим маленькую тепловую карту, на которой можем посмотреть, где стоит эта плотность и как она выглядит. Если мы не наведем, а просто кликнем, у нас откроется вот такой вот график сразу с агрегированной картой по всем биржам, которые нас интересуют. То есть это тепловая карта, которую мы можем посмотреть, как цена реагировала на эти самые плотности. Также у нас есть возможность добавления различных индикаторов, то есть это то, что вы любите. Общие индикаторы, то есть информация о монете и более другие специализированные индикаторы, такие как это R, VWAP, SMA, Delta и прочее, да, то есть MACD, RCI и прочее. Тут ты сам, пожалуйста, посмотри, поиграйся, как тебе больше нравится. Этот ползунок это то, как мы можем отфильтровать плотности. То есть от большего к меньшему, из-за этого будет меняться вид тепловой карты. То есть это своего рода такой некий фильтр. Также имеются все возможные таймфреймы. В общем, график похож чем-то на TradingView, максимально привычный и адаптивный для тебя. Также можно использовать различные элементы рисования, а также индикаторов. Имеются горячие клавиши типа колесика мышки, а также правая кнопка мыши, а также клавиша Ctrl, которая отвечает за магнит а, и прочее. Но мы сейчас подготавливаем классную документацию для того, чтобы вы могли быстро адаптироваться к новым условиям. Также можно применить различные цветовые темы, а также изменить контрасты, то есть сделать более яркими или более пастельными те цвета, которые вам больше предпочтительны. И вот пока я сижу, монтирую тебе это видео, то есть появилась ситуация по монете GPS, стоит крупная лимитная заявка на Binance по Я здесь буду делать следующее, то есть я буду брать от нее отскок. Давай посмотрим, как это выглядит в скринере. Перейдем сразу в тепловую карту. И вот стоит крупная лимитная заявка. Как ее я буду торговать? Да, я буду ее торговать на отскок. То есть я выставлю здесь свои лимитки на шорт. И дальше я попробую забрать небольшую коррекцию. Примерно где-то в районе 1%. Опять же, тебе не обязательно использовать именно терминал, да, то есть специальный скальперский привод. Ты можешь это делать просто в любом другом терминале, то есть, например, встроенном в Binance. Как видишь, Binance прострелил выше. На самом деле, надо было расставить тут еще заявки на добавление, на этот самый прострел. Ну и дальше идет вот этот вот самый вкат, на котором я прикрываю свою позицию частично. Ну и дальше я жду все-таки какого-то более серьезного отката, потому что здесь произошел вынос. Обрати внимание, плотность как стояла на споте, так и стоит. Вынос произошел только на фьючерсе. Здесь мы можем переключаться между спотовым и фьючерсным графиком. Видишь, спот никуда не сходил, сходил только фьючерс. То есть еще раз, произошел вынос, и сейчас, вероятно всего, дальнейшее движение вниз после этого самого выноса. Вот таким образом мы и торгуем. А на графике это выглядит следующим образом. Скажи круто. Следующая вкладка это вкладка тренд Screener здесь мы просматриваем те инструменты, которые сейчас двигаются, то есть те инструменты, которые сейчас в игре, это для более активного трейдинга. То есть здесь мы можем найти разные интересные ситуации, например, как по монете Вилфи. Монета растет, сформировала ретест. Ну, в общем, я не буду здесь углубляться на различные торговые стратегии, которые вы используете. Они у вас все, это тренды, ретесты, структуры, смарт Я не знаю, что вы будете использовать, это дело ваше. Я скальпер, я торгую только вот крупные лимитные заявки, какие-то э, импульсы, пробои, отстрелы, в общем, что-то такое, что связано со стаканом. Опять же, если тебе интересно, посмотри предыдущие видео, два штуки, там все более-менее понятно, я рассказал. Поэтому э, мы здесь задерживаться не будем, единственное, что здесь можно сделать, это ввести определенные параметры для сортировки, такие как НАТОр нормализованные отары по фандингу, по вочлисту, по волатильности, по корреляции, по количеству сделок, по объему. В общем, здесь также можно добавить различные биржи, то есть за которыми мы можем смотреть, там может быть крупные биржи или некрупные, мы можем что-то исключать, что-то добавлять. Также мы можем настроить эти мини-графики ну, по определенным параметрам. Также мы можем задавать время обновления этих графиков. У меня стоит одна минута. Ты можешь задать любое другое, какое тебе больше нравится, или оставить в реальном времени. Также здесь есть таймфрейм графиков, а также можно сюда накрутить на эти графики любые индикаторы, которые тебе больше нравятся. Здесь в настройках ты можешь отсеять неликвидные инструменты или, наоборот, ликвидные инструменты. Также ты можешь сделать сетку то, как тебе больше интересно, или задать параметры для горизонтальных уровней, которые он будет чертить сам. Но опять же, здесь каждый сам использует эти функции, как ему больше нравится, больше удобно. Следующая вкладка ⁇ это вкладка ⁇ Монеты ⁇ Здесь мы можем просматривать монеты на разных списках. То есть раньше мы в TradingView добавляли, импортировали списки вручную. Теперь обрати внимание, этого сделать абсолютно не обязательно. Мы можем просто взять, выбрать Binance Spot плюс фьючерс, то есть Binance с секцией, где есть и Spot и фьючерс. И перед нами появится полный список всех монет, которые нам нужны, но для этого нам нужно убрать фильтр. У меня тут стоит система фильтров. Если мне нужно, обрати внимание, вот здесь вот есть кнопочка, вот тут вот. вот. А я могу взять весь этот список и импортировать его в TradingView. Да, удобно? Удобно. Соответственно, я могу создавать любые списки чисто по фьючерсам. Да, вот выбрать фьючерсы и исключить э, споты биржи. И тогда у меня появятся чисто фьючерсные инструменты без спота на Binance. Я также могу взять и импортировать этот список. Также я могу выбрать любую другую биржу и задать ей определенные параметры. Но так как я скальпер, мне нужны очень активные волатильные инструменты, поэтому для этого я ввожу определенную систему фильтрации этих инструментов. То есть мне нужны инструменты с количеством сделок примерно от 80 тысяч и объемом от 15 миллионов. Также я могу добавлять любые другие фильтры. Также мы можем сделать определенные горизонтальные уровни. А также мы можем задать параметры лимитных заявок, которые будут отображаться на нашем графике. То есть в чем разница этого графика от тепловой карты? В том, что здесь показываются те заявки, которые сейчас стоят и которые не были еще исполнены. А на тепловой карте показываются заявки, которые уже были исполнены и которые уже стоят. То есть там мы можем посмотреть, как давно она стоит, сколько по времени, какая реакция на нее была и так далее. Здесь в этом разделе мы можем просматривать широкие списки и смотреть теплотности, которые прямо сейчас стоят в рынке. Также есть определенные параметры, которые мы можем задавать, такие как рост, изменения, а также корреляцию к биткоину и еще очень-очень-очень много других параметров для сортировки. Все эти параметры, то есть вот эти колонки мы можем двигать. И чуть не забыл, у нас есть десктопная версия для компьютера, которую можно просто установить и использовать. Но также у нас есть и версия, которую мы используем в браузере. Она точно такая же, то есть абсолютно аналогичная. Здесь, то есть как удобно, и вот эти колонки, как видишь, мы можем просто перемещать, передвигать, то есть ну, делать то, как, как нам больше нравится, варианты сортировки. Это все очень удобно, адаптивно, и в будущем будут появляться новые функции, связанные с спредовыми графиками и прочими-прочими вещами, которые очень круто заходят э, аудитории. И еще у нас появилась такая штука, которую мы называем кластерным графиком. Сейчас я тебе его покажу. Давай для этого перейдем в список наблюдений. Например, выберем монету Power. И посмотрим с тобой, как проходили объемы внутри свечи, то есть кластеры. Для этого нам нужно открыть индикатор, кластерный индикатор и нажать вот сюда. Теперь при увеличении мы можем увидеть кластера, то есть то, как исполнялись ордера в процессе торгов. Наведя на определенную свечку, мы можем увидеть ее увеличенную версию. Но также мы можем задать определенные настройки и включить вид от дельты, и он у нас изменится вот в такую форму. Дальше мы будем добавлять сюда возможность сортировки заполнения. Но в целом этого вполне достаточно для того, чтобы понять, была ли крупная лимитная заявка, за которой ты наблюдаешь, разъедена, или он просто снял эти объемы. То есть, если мы посмотрим вот сюда, например, да, то мы увидим, что эти крупные лимитные заявки не были разъедены. То есть был просто прострел пустой и эти заявки не были реализованы, то есть он их просто снял. То есть это все увеличивает возможности твои для анализа того, что ты смотришь. Мы вот эти вот кластера смотрим в специальных программах, которые мы называем скальперскими приводами. Они нам Поэтому они нам здесь особо не нужны. Мы на них не, не смотрим, на эти кластера. Но я знаю, что большинство людей не используют терминалы, то есть специальные скальперские приводы. И вот этот вот кластерный анализ будет вам очень помогать в процессе отбора каких-то инструментов для торговли. Идем дальше. Кладка «Алерты». Мы можем создавать различные алерты. То есть нам будет в Telegram приходить уведомление о появлении каких-либо новых плотностей, изменения цены, о каких-то необычных сделках или когда будет изменяться открытый интерес. Мы это называем открыткой. И ты можешь задавать любые оповещения, которые ты хочешь. Вот, например, у меня стоит оповещение о новых крупных лимитных заявок. То есть, если я нажму сюда, то мне будет приходить сообщение в Telegram, когда будет появляться крупная лимитная заявка на Binance в полмиллиона долларов, например. Вот здесь либо можно выбрать как алерт в Telegram, либо просто звуковое оповещение в DECT. В десктопной версии. Также у нас есть вкладка листинги. Здесь мы можем посмотреть информацию о листингах монет, которые происходят. Также мы можем увидеть, на какой бирже происходит этот листинг. Самое интересное, что мы можем спокойно взять и добавить эту монету в список наблюдения, нажав вот сюда, выбрав для нее определенный цвет, потом перейти в Order Book Headmap и увидеть, что это монета появилась здесь, и мы можем за ней наблюдать, также используя тепловую карту. То есть эта монета какая-то такая новая, мы можем изменить таймфрейм и посмотреть за этой монетой, продумывая различные торговые сетапы, которые нам интересны. Мы можем использовать различные элементы рисования, то есть можем зажать Ctrl, у нас включится магнитик, да, то есть задать какой-то какой горизонтальный луч, определить точки на вход, и так далее. Что-то нарисовать, что-то написать, что-то замерить и так далее. И если мы нажмем вот сюда, вот то тут может появиться плюсик, мы можем задать, например, алерт. И этот алерт появится вот здесь, в вкладке «Алерт». То есть как только пересечется эта линия, нам приведет уведомление на Telegram, а также произойдет звуковое уведомление в самом винтрейдинге. Также я могу прямо отсюда удалить это и не следить больше за этим уровнем. В вкладке обновления ты можешь посмотреть, какие новые обновления мы выкатываем, подписаться на наши социальные сети. В общем, все в этом роде. Дальше. Давай перейдем к информации об аккаунте. Здесь мы подвязываем наше уведомление через чат-бота в Телеграме. Но это если тебе будет интересно, то тут все просто, нужно сначала активировать бота, получить а, свое ID, и потом это ID вставить а, в другого бота. То есть ничего особо сложного здесь нет. Но я тебя позвал сюда для того, чтобы показать реферальную программу. То есть у нас есть реферальная программа, то есть это личный кабинет, в котором ты можешь использовать свое влияние как ютубера на привлечение новых пользователей и получать с них определенный доход с выплатами на свой спотовый кошелек на любую из бирж в USDT. Более подробное предложение коммерческое я тебе отправлю. Сразу забегая вперед, скажу, что для инфлюенсеров скринер предоставляется бесплатно. То есть ты можешь зарегистрироваться в этом сервисе, прислать мне свой логин в Telegram, и я открою тебе доступ к винтрейдингу, и ты сможешь его самостоятельно пощупать, потискать. На текущий момент здесь есть только английский и русский язык, потому что мы работаем все-таки. По большому счету внутри России, поэтому корейского языка мы не добавили, но опять же, в будущем будут добавляться различные языки. Мы только заходим на ваш рынок, и те инфлюенсеры, блогеры, которые первыми будут с нами сотрудничать, получат максимальный отклик к своей аудитории на правах первого. Если ты не хочешь пока что разбираться со всеми сложностями этих настроек, можешь просто нажать вот сюда Community Setting И здесь ты можешь сделать такую штуку, как применить мои настройки или настройки официального канала или любых других блогеров, которые используют этот скринер. Посмотри, насколько большое наше сообщество. Да, оно не такое большое, как Trading View, но все-таки оно примерно соизмеримо с АТАСом, поэтому ты можешь применить либо мои настройки, это Alchemy Flock, а также ты можешь опубликовать сюда свои настройки, если будешь нашим амбассадором. Также есть возможность выставления темы как ночной, так и белой. Я знаю, что у многих есть определенный пунктик по этому параметру, то есть кто-то очень хочет черный, кто-то очень хочет белый, поэтому на вкус и цвет товарища нет, ты можешь использовать этот режим как тебе больше нравится. Вот и все, спасибо за внимание. Как я уже и сказал, я тоже трейдер, блогер, скальпер. И этот продукт мы создавали для скальперов. Он по большому счету был заточен для скальпинга, но и для других задач в качестве замены трейдинг View, его более лучшей версии, он тоже найдет своего пользователя. Спасибо и до встречи в WinTreдинg.